Здравствуйте, меня зовут Ольга. Я Bonjour, хочу je m'appelle рассказать Olga. о своем опыте применения J'aimerais partager технологий mon обучения expérience ввода d'utilisation гробовой des на technologies линии des Григория enseignements de развития Grigory концентрации Grabovoy вечной avec жизни l'appareil PRK1U pour А1 développer la concentration Я de vie зачитаю éternelle. свидетельство, которое я составила в сентябре Je 2019 lirai un года. témoignage que j'ai écrit en septembre В августе 2019. 2019 года мне предоставилась En août уникальная возможность 2019, j'ai eu участвовать в l'opportunité unique de 10-дневных participer à занятиях une в formation de 10 jours Белграде à в Belgrade, dans une аудитории salle de девяти classe équipée de установленных 22 systèmes de missiles ПРК-1U в anti-chars количестве PRK1U. 22 штук. Для того, чтобы поехать в Белград, Pour me мне rendre à был Belgrade, необходим j'avais besoin отпуск. de vacances. И вопрос нужно было решить Il fallait быстро, que je règle так ce как problème необходимо купить rapidement. билеты J'avais на besoin самолет d'acheter des billets и d'avion et de забронировать réserver un номер. hébergement, et la До date начала prévue n'était que перелета dans quelques jours. осталось небольшое количество дней. Обычно в конце Généralement, à la года fin de l'année, les организации organisations утверждают approuvent un график calendrier de отпусков vacances pour на l'année следующий suivante et les год. employés prennent leurs congés en conséquence. И по этому графику сотрудники идут J'ai в commencé à отпуск. travailler plus tard, Я donc mes устроилась demandes на n'ont pas работу été prises en позже, compte dans le поэтому calendrier de мои vacances. пожелания в график отпусков не Demander попали. de l'aide à mon К responsable me сентябрю semblait irréaliste et руководитель illogique. оказалась J'avais tellement нереальной de и travail que логичной. j'arrivais tôt et partais Работы tard было ces так derniers много, jours, mais la что charge de часть travail ne последних s'était дней pas allégée. приходила раньше, уходила позже, De plus, а un employé du работы service еще était не déjà parti en становилось. vacances. Кроме того, один из сотрудников J'ai отдела compris que очень seule la много чего guidance писать des не enseignements смог. de Grigory Я Grabovoy понимала, pourrait m'aider. что помогут мне только управление J'ai получением commencé Григория toute ma Гробового. guidance par une guidance pour le Всего программу macro-salut, я pour assurer la потребовала vie éternelle à программу на chacun. макроспасение, на обеспечение вечной жизни J'ai всем. utilisé les séries numériques Применяла 1, числовые 9, ряды 7, 5, 1, un 3, guidance 7, rapide, 5, la 1 série и universelle 1, управление. 4, 1, 1, 1, Универсальный 9, ряд 6, 1, 3, 4, 1, 1, et ma 1, propre série 4, 6, individuelle, 3. donnée par Grigory Свои Grabovoy lors de индивидуальные ряды, rencontres данные personnelles. мне Григорием Гробовым на личной Je me suis встрече. visualisé comme étant déjà en audience Применяла avec le PRK, визуализацию, что travaillant я pour eux. уже нахожусь в аудитории с ПРК, что я J'ai работаю utilisé на des них. formulations verbales, implorant Применяла mentalement словесную l'aide de Grigory формулировку, Grabovoy, ce мысленно qui est aussi une обращаясь forme за de помощью guidance. к Григорию Гробовому, что тоже J'ai pratiqué является le contrôle avec управлением. l'appareil Я PRK1U, en занималась le visualisant управлением en с ligne et en étant à любого proximité de l'appareil ПРК-1U, physique. смотря на него через интернет и находясь рядом с физическим прибором. Cela s'est produit vendredi, Это samedi et происходило в dimanche. пятницу, субботу, воскресенье. В результате, в понедельник, Du coup, когда я пришла к lundi, начальнику lorsque je suis allé отдела voir le и chef de попросила service pour отпуск demander на 2 2 semaines de congé недели à des в dates précises, определенные даты, мне была on m'a présenté приведена une litanie масса d'arguments pour justifier аргументов, mon refus. почему мне отпуск предоставить нельзя. J'ai quitté le bureau Я вышла из calmement, кабинета спокойно, sachant que le понимая, responsable avait что besoin de temps pour начальнику prendre une нужно décision. некоторое время, чтобы принять решение. En pleine В journée, on m'a середине accordé дня des congés. меня отпустили в отпуск. J'ai Я continué à продолжала arriver до tôt конца et à недели partir tard jusqu'à приходить la fin de la раньше и semaine. уходить позже. В пятницу мои Vendredi, коллеги, le chef de начальник service de ma отдела collègue lui сказал, a dit de ne что rien та prévoir pour le не week-end планировала suivant, ничего на car il devrait следующие travailler le выходные, week-end. так как им придется выходить работать в выходные. А Et j'ai eu меня des vacances. отпустили в отпуск. Я J'ai continué продолжала à работать на travailler pour новой respecter mon повестке. quota de déplacement. Всю неделю, Il avait почти plu toute каждый la день, semaine et по le телефону ministère des почти situations каждый день d'urgence m'envoyait озвучивались des SMS предупреждающие presque смски quotidiennement pour об me prévenir усилении de rafales перелетов de vent de plus en ветра. plus fortes. В субботу вечером Samedi погода soir, le улучшилась, temps s'est тучи éclairci et стали les nuages ont commencé à расходиться. se dissiper. В Dimanche, jour de воскресенье, в notre день départ, отлета, le ciel était небо clair было et lumineux. чистое и ясное. Вся наша дорога Notre voyage s'est практически déroulé sans благополучно. problème. Аэроэкспресс, железная L'aéroexpress, дорога train, в pour аэропорт, l'aéroport a été отменили, annulé et les bus ont потому что été не déviés. допустили автобусы. Об этом мы Nous en узнали avions été заранее. informés à l'avance. Автобус по стоимости дешевле, Le стоял bus рядом с était moins метро cher, и situé подвез près du нас métro, именно к et nous a тому conduits терминалу, exactement au который нам terminal был souhaité. нужен. Все время, когда я занималась Tout au long de mon управлением, parcours dans la всю gestion, дорогу j'ai я ressenti l'aide чувствовала du помощь Créateur. Создателя. Je Благодарю remercie Григория Grigory Петровича Petrovitch Гробового за Grabovoy pour m'avoir donné предоставленную l'opportunité de возможность me développer et de развиваться и m'améliorer. Je совершенствоваться. le remercie pour son Благодарю salut и et за pour le savoir спасение, qu'il и transmet за à tous. знания, которые он дает всем людям.